Держитесь за поручни. Едем, короче, до остановки метро Щукинская. Следующая остановка Живописная улица, до 50 по требованию. Для выхода необходимо заранее дать сигнал водителю нажатием кнопки на поручне. Уже почти уже скоро будут только современные трамваи. Здесь Москва, 2 ребята уже. Ну, на ребята уже заменили уже. Так что почти уже обновили парк. Заменили на Витязи. Если что. Чтоб вы поняли. Живописная улица, до 50 по требованию. Следующая остановка – детская поликлиника. Ношение масок во время поездки по-прежнему обязательно. Удаленное пополнение карты «Тройка» доступно на валидаторах наземного транспорта. Пополните карту в приложениях «Московский транспорт» или «Метро Москвы». Нажмите боковую кнопку на валидаторе, приложите и удерживайте карту. Приятных поездок!
Да. Детская поликлиника. Следующая остановка метро Щипкинская пересадка Аптекарь. При выходе не забывайте свои вещи. О забытых вещах, не трогая их, сообщайте водителю. Пассажиры с Краснопресненской и Некрасовской линии метро. Акция «Время ратник» продлена до 31 марта. Каждое утро в рабочие дни поездки за полцены при оплате проезда картой «Тройка» или банковской картой. Подробности Мосметро.ру. У меня нельзя объясняться, а здесь опасно. Так вот.
Метро Щепкинская пересадка на технику. Да, объявление информатора почему-то. Следующая остановка – диспансер. Требования для